Привет. Привет, ты медитируешь? Ты меня не узнал даже? Ты был в медитации? Черныш, ты меня узнал наконец-то. Привет. Вот это ты задремал, слушай, сидя, да? Я думаю, вообще не реагируешь. Ну ты даешь. Пойдем скорее, пойдем. Пойдем, там машина. Пойдем. Да ты моя прелесть. Да ты моя прелесть. Ты весь вымок в этот дождик, да? Пойдем.